Здравствуйте, мои дорогие любимые зрители! Вы зашли на канал «Гадание на кофейной гуще» Марго Про Magic. Спасибо, что вы со мной. Перед вами 3 чашечки, и сейчас я предлагаю посмотреть данные чашки на события ближайшего будущего. Я вам рекомендую выбрать одну чашку, если вы доверяете своей интуиции, либо же вы можете посмотреть все 3 чашки и понять, какая чашка о чем вам сейчас расскажет. В темпе в таком будет стучит, гремит, на пороге стоит, о чем важном расскажет чашки. Все, что они нам сегодня расскажут, я вам сейчас проговорю. Еще бы хотела вам сказать, что вы для себя можете выбрать определенный промежуток времени. Кто-то выбирает чашку на неделю и смотрит, как она следует жизни. Кто-то загадывает более крупный промежуток времени, там месяц, 2 и так далее. А кто-то просто доверяет своей интуиции. Итак, давайте смотреть. Это будет первая чашка, вторая и третья. Думаю, что уже каждый смог определиться. А если нет, поставьте на паузу, и я перехожу к первой чашке. Первая чашка, она у нас еще такая теплая и очень-очень интересная. Здесь ваш образ. Посмотрите, вот фигура, голова. Я вижу здесь красивую женщину. Волосы красивые, ухоженная такая. И вот сейчас стучит, спешит в вашу жизнь видоизменения. Вы будете выглядеть гораздо лучше, цветком пахнуть, цвести, распускаться, да, как цветочек. Сейчас ваш период, когда вы начинаете вот раскрывать себя, свою женственность, свою красоту. Мужчины, которые меня смотрят, данная чашка говорит о том, что именно сейчас вы можете в своей любимой разглядеть вот этот вот прекрасный цветок, который просто пахнет. Хочется, знаете, вот даже понюхать. Здесь вот такая красота. И знаете, вот, например, сейчас попробуйте вот правой рукой, да, провести по волосам и вот так вот немножко локоток в сторону. И вот такой образ, когда мы позируем. Кстати, позиции могут быть очень интересные в вашем, как-то объяснить, в вашем виде деятельности. Какую-то новую позицию можете себе занять, достаточно интересно. Плюс некое позирование и демонстрация себя другому человеку. Очень красивая поза. Еще смотрите, что-то вот как подмышка, да, вот как будто здесь, не знаю, может что-то защемите или как-то стоит обратить внимание, может лимфоузлы вот такого плана, почему-то именно как идет вот плечо, вот эта вот часть, да, от плеча подмышки как бы по кругу вот так. Следующая картина: стучит, спешит в вашу жизнь, гремит бородатый мужчина. Такой, знаете, похож как на батюшку. Очень много бороды, такой заросший весь. Очень мудрый, реально мудрец такой. И он вам расскажет некие дороги, вот прям как направление покажет. Это, знаете, даже вот, грубо говоря, сказать, вот остановить где-то, сказать, куда пройти, покажет направление. Но здесь это может быть и в глобальном смысле, то есть обращение к человеку, который действительно направляет других людей. Профессором еще может быть. Очень образованный, начитанный мужчина. Ну, бородатый такой, реально вот заросший. Вот здесь он образовался, и он как-то вам даже 2 варианта, 2 пути покажет. Следующая картина, которую вам тут нужно знать по этой чашке, есть вот эта вот стрелка. И как 2 дороги, направления, на распутье будете стоять на выборе, надо, не надо, делать, не делать и так далее. То есть здесь некий выбор, как на дороге будете стоять, выбирать. И та, и другая дорога приведет к одинаковому концу, то есть будет одинаковое решение. Здесь нужно конкретно понимать, что выбор, который вы сделаете, он для вас будет правильный. Вы можете долго сомневаться, долго выбирать, но в итоге правильный выбор, он останется за вами. Вы будете довольны результатом. Вы не будете сожалеть о том, что не выбрали другой. То есть результат будет оправдан. Еще так интересно, что я вижу, как будто вот женщина, например, сидит на коленях, и вот рука, да, вот за голову туда, а вторая рука, какая-то позиция.
либо фотосессия, может быть, либо вы себя будете как-то смотреть на себя другими глазами. То есть смотреть на себя влюбленными глазами. Здесь вообще просто шикарная, ну, красивая очень, на модель похожа. Вот вы, возможно, вы на себя посмотрите другими глазами, посмотрите на себя со стороны привлекательности, красоты. Здесь такая чашка «Полюби себя». Вот о чем она говорит, прям кричит «Полюби себя». Будь для себя дорогой, любимый. Так, следующая картина. В денежной сфере висит огромный ключ-замок, к которому нужно подобрать ключик. Для работающих может означать, что вам дадут сложное задание, которое выполнить реально тяжело. Вот нужно будет покопаться в этом ключе, в замке, нужно будет реально его открыть. То есть подобрать ключ непросто. Для тех, кто не работает, то вот стучит, спешит, очень интересная должность, вакансия. Но чтобы получить эту вакансию, вам нужно себя продемонстрировать как достаточно высококвалифицированного специалиста в этой сфере, подобрать ключи, чтобы эта дверь вам открылась. И также та дверь, которая вот перед вами сейчас закрыта, к ней нужно подобрать ключ. Это получится. Вот по этой чашке получится подобрать ключ к этой двери. Следующая картина. Образ Бабы-Яги такой вот прям, ну, скажем так, женщина худощавого телосложения, впалые такие щеки, очень пожилая, она как будто, знаете, колдунья какая-то, вот, реально колдует, что думает, что колдует, очень худая, и с ней можете случайно войти в конфликт, знаете, это такой человек, который в спину может наговорить неприятных слов, поэтому позиция крестиком, там пальчик, ручки, да, или какая-то защитное слово, то есть защититься от нее очень даже возможно. Или как бабка на улице сидит, вот в спину, да, как бы вот такого плана здесь такая женщина вышла в данной чашке. Здесь так интересно. Сидит человек, как будто плавательная шапочка на голове, либо шапка-невидимка, да. Очки такие тоже крупные, хочется от всех скрыться и закрыться, а не получится. Где-то вас увидит тот человек, от которого вы прячетесь, от которого закрываетесь и что-то скрываете. Реально вот появление такого человека, от которого вы прячетесь. Вот вы хотите закрыться и, возможно, даже где-то маскироваться, да, вот есть же не люди, с которыми, ну, не хочешь встречаться, не хочешь видеться, и вот здесь как раз заметят. Буква ПП, ТП, вот такого плана инициалы, встреча 3-4 человека. Это может быть как запланированная встреча, да, встреча по плану, но еще это инициалы людей, которые будут на данной встрече. Скажу так, встреча, где люди будут высказывать свое мнение в вашу сторону. Ну, то есть неуместные какие-то слова, высказывания. Встреча, в принципе, как дружеского характера, но кто-то, да, как бы немножко подпортит. Здесь вот такого плана идет. Еще есть новый сапог, ну это не сапог даже, такой ботиночек, либо приобретение новой обуви, может быть, либо же это больше как хождение, очень много будет передвижений. Да, конечно, новая туфля, это к сексуальному опыту и так далее, это тоже здесь есть, но больше этот ботинок, это такой как захоженный ботинок, то есть много передвигаться, много, ну, километраж наматывать какой-то, шагать много придется, хотя на улице сейчас, ну так в основном холодновато. И сюда давайте посмотрим. А по блюдцу у нас образовались деньги. И это замечательно. И смотрите, при получении денег может возникнуть денежный конфликт. И человек почему-то обижается. Вот на пороге стоит обида из-за денег. Прям конфликтовать, как будто какую-то сумму не поделить, либо человек становится в какую-то позу, да, например, там делим чек в ресторане, счет какой-то, да, и человек там какую-то позу свою показывает, какое-то недовольство высказывания в денежной сфере, но на самом деле человек специально такую позу ставит, либо хочет стать жертвой, либо хочет показать свое некое превосходство. Вот вам нужно понимать, что хочет, пусть показывает.
на самом деле как бы не очень-то и хотелось, да, там вы, может, какой-то жест проявите, а человек себя поведет, как будто не нужны подачки и так далее. И на этом фоне могут возникнуть разногласия. Следующая картина, которую я тут вижу, человек прям меняется на глазах. Либо одежду на ваших глазах будет менять, либо человек поменяет свое отношение к вам, свое мнение, вот прямо на глазах говорит одно, да, а через 2 минуты совершенно другое. И угадать и понять, да, поведение практически невозможно. Какой-то непредсказуемый человек, излюка такой, много злится. Вот здесь я еще бы хотела вам показать огромное такое зеркало, да, в руку, которое берется. То есть здесь вы будете смотреть в зеркало на себя и на свои ошибки. Вот это вот стучит, гремит, да, осознание где-то своих ошибок, но эти ошибки прорабатывать. Плюс зеркало, и там вот та барышня, которая в позе стоит, это говорит о том, что вы сейчас будете меняться, начинать любить себя, учиться на своих ошибках и где-то это все корректировать. Тут реально смотреть в зеркало и на себя любоваться. Давайте вот скажем так, по первой чашечке это больше как любоваться. Какая была вторая, вот эта или вот эта? Я уже забыла. Вот эта, да, вторая. А по второй чашке стучит, гремит, но здесь так поинтереснее будет, чем первая. Здесь прорисован человек, у которого слюни. Ну вот слюна, да, течет. Это может быть как интерес к вам как персоны, да, то есть сексуальная, например, там человеку вы понравились или соблазняете каким-то образом, это да, но еще на общем гадании, вот когда такая слюнка потекла, это значит, что что-то вкусное пробовать, то, что захочется, вот прям истинное внутреннее желание. Например, вот кому-то нравится там сухая рыба, кому-то конфетки. И вот при вспоминании этого предмета, да, этой продукции, у вас начинается на языке выделение. И вот тут вот такая картина, что какой-то гастрономический оргазм в состоянии будете получить. В ближайшее прям время вот как будто наслаждаться пищей. И пища ту, которую вы очень давно хотели. Вот она у вас как желаемая. Либо вы будете что-то готовить человеку, который вот от вас это хочет получить. Здесь вот такая картина. Еще могу сказать, встреч 3-4 человека, у одного из встречающихся очень маленький ребенок еще. Вот, и вот эта вот встреча, она пройдет, как что будете записывать, конспектировать и руки поднимать вверх, как будто законспектировали и радость. Или, возможно, это какой-то конкурс, состязание, что некое, ну, когда руки поднимаешь, это либо радуешься сильно, либо победа приходит. Вот здесь, скорее всего, больше как победить в какой-то записи, возможно, настольные игры или какая-то действительно игра и победа конкретно ваша. Не тех людей, которые с вами будут играть, соревноваться, состязаться, а именно ваша победа. Еще хотелось бы дополнить, очень широкая дорога, и сейчас вы будете смотреть более широко. Вы вот будете смотреть широко на конфликтные ситуации. Вы сможете примириться с людьми, с которыми были в ссоре, или объяснить человеку свою позицию широко. Сейчас вас каждый сможет услышать, и каждый вас сможет понять. Конкретно ваше положение, конкретно то, что вы желаете, то, что вы хотите. Вот здесь дорога, где наблюдают за влюбленными. Это наблюдать за влюбленными. Я очень надеюсь, что все-таки эти влюбленные это смотрящие. Потому что за смотрящими наблюдает. Есть какое-то осуждение со стороны других людей по любви, либо неравность какая-то. Но все равно это неплохо. То есть любовь есть, и за влюбленными наблюдают. Такие глаза еще, правда, осуждающие. Ну и что, пусть осуждают. Самое главное, что у вас есть любовь, у вас есть чувство. Здесь еще есть некая амфора. Это реально амфора. Но она такая, как, может быть, как подсвечник очень. В общем, предмет роскоши, предмет богатства. И он такой немножко несет в себе вот действительно лоск. Здесь показано, что на дороге у вас сейчас стучит, гремит какой-то предмет, либо будете приобретать, либо, не знаю, натирать что-то, делать, который имеет свою ценность. И ценность не только по деньгам, но и по красоте. Это
Это что-то необычное, несовременное. Это какая-то, может, ваза, вазу, но что-то, оно прям бросается в глаза, и это как является, вот когда заходишь, например, в музей, и там посередине стоит какая-то там супер ваза, или там стоит какое-то украшение, какая-то статуэтка. Вот здесь я вижу вот такой предмет, вот прям на вашей дороге. Еще хотелось бы сказать, вот здесь есть пена. Пена — это человек, который вот прям на ваших глазах будет пениться. Пениться, как вам объяснить? Вот возмущаться, нервничать, как пена изо рта. Вы вот прям человек, да, вот взахлеб разговаривает в этот момент, как рыба-шар начинает раздуваться на ваших глазах. Прям будете видеть, как вот это, знаете, все бурлит в человеке, насколько этот человек вот такой прям начинает злиться, волноваться, переживать на ровном месте. Вот раздутие на ровном месте. Еще это, как есть выражение, да, доказывать с пеной у рта. Объясню таким образом. Доказывать с пеной у рта в этом случае говорит о том, что человек может быть неправ, человек может быть где-то соврал, где-то оступился, и вы доказываете обратное. А человек вот будет отказываться, да, настаивать на своем и с пеной у рта кричать: да нет, такого не было, хотя вы лично могли своими глазами это видеть. То есть отказ от того, что есть реальностью. По деньгам могут быть траты на других людей, то есть это либо подарки, либо какую-то подачку, что-то дадите другим людям, но это от всего сердца, от всей души. Вот здесь такая картина. Потом еще в денежной сфере есть почему-то некий азарт. Как будто либо азартная игра, либо какой-то появится азарт, да, что-то поменять, что-то, как бы вам это объяснить, выиграть, какой-то азарт, реально вот идет азарт в денежной сфере. Возможно, что-то будет предлагать с азартом. Следующая картина, вот здесь цифры 7, 5. Это 12 дней после вот гадания, есть как будто висят маски. Реально висят маски. А маски висят еще, я вам скажу, таким образом. Например, человек изо дня в день на ваших глазах, да, меняет маски. Сегодня такой, завтра и другой. И специально замыливается настоящее лицо. Кто-то скрывается под этой маской. Причем, что на протяжении аж 12 дней, да, 5-7, вот так, масок разных. Человек реально постоянно разный, постоянно другой. Вот здесь какой-то человек страдающий возле вас, окажется, плачет, много расстроенное настроение. И, знаете, как будто такая усталость, как хочется, да, голову отдельно положить для того, чтобы отдохнул мозг. И вот здесь как-то человек страдает от того, что очень много работы, много напрягается мозгами, нужно какое-то расслабление. Вот прям кому-то скажете или себе даже, все, позволь себе немножко расслабиться, встряхнуть свой мозг. Следующая картина. Здесь мужчина, волосы какие-то блондин, либо покрашенный. Странно выглядит, как клоун, если честно. То вот он нечестный и будет какие-то свои фокусы показывать, вы сможете сразу его разоблачить. Итак, давайте посмотрим. Здесь у нас тоже пены много, вот как будто постоянно будете в кругу людей, и причем что людей постоянно все больше и больше. Круг людей начинает вокруг вас увеличиваться. И тут какую-то силу в денежной сфере показать. Реально вы покажете свою силу. Либо перед кем-то покажете, что вы, ну как, платежеспособны, доказать свою денежную независимость, денежную силу. Прям показать, вот я могу, это мне доступно. Это хорошо, то, что сможете показать свою независимость. Для кого-то это очень, кстати, важно, иметь свою независимость. Так, волнение, одна волна на другую, как реверсное такое течение. Знаете, вот люди будут появляться один за другим постоянно, да, поток людей вокруг вас. Это, конечно, эмоционально интересно, но и сложно, потому что чем больше людей, тем сложнее, да, со всеми общаться, разговаривать. То есть какой-то люди нахлынут потоком один за другим. Появление. Какой-то маляр.
красить прям стены, вижу, либо что-то будете в доме ремонтировать, красить, что-то строить, скорее всего. Здесь реально вот такое покрасить, построить. И еще могу вам сказать, что наблюдать за человеком, да, который начинает строиться, делать какой-то ремонт. Посмотрите на вот этот образ. Женщина в очках, на голове какой-то колпак, либо шапка, может быть доктором, может быть с колпаком, с каким-то, с хорошим положением в работе. Вот, с ней будет общение, знакомство, и она какую-то очень мудрую мысль даст, да и вообще как она гуру своего дела в очках. Красивая, очень такая светлая кожа. Прям беленькая-беленькая такая. И очень умная, вообще безумно умный человек. По деньгам, вот по блюдцу деньги есть, но вы их каким-то образом либо сможете приумножить, либо будете каким-то образом кичиться. Вот тут в денежной сфере как-то проявите себя так, что не всем понравится. Кому нравится, когда кто-то зарабатывает? Никому. Всем нравится, когда все только страдают. Всем нравится, когда все только плохо, чтобы нажиться, да, на чужих потерях. А тут наоборот. У вас плюс, а у кого-то могут быть потери. Поэтому нужно понимать, что у вас будет такая ситуация, где люди не примут вашей радости, не разделят. Ну что ж поделать, это их проблема, правильно? Итак, переходим к третьей чашке. Третья чашка. Первое, на что стоит обратить внимание, это человек делится на две части. Вот здесь темная половинка, а с этой стороны достаточно светлая. И здесь от темного к светлому переход. Объясню таким образом. Ранее человек показал себя плохо, неправильно. Где-то мог предать, где-то мог обидеть. Или вам так показалось. То есть вы к человеку относились плохо. И сейчас человек покажет себя совершенно с другой стороны. Человек откроется в вашу сторону с добром, с любовью. Человек откроется в вашу сторону с открытием, с предложениями, где-то о помощи предложения, где-то просто поддержка. То есть на глазах человека, вот по тем чашкам наоборот в темную, а здесь человек из темного, знаете, как будто перерастает в белого, такого красивого, светлого человека. Вот здесь женщина постоянно в руках что-то теребит вот возле себя, когда нервничает. Нечестная, и от нее стоит держаться подальше. Как будто она нервничает и в руках что-то перебирает. Здесь картина обнимать человека, но больше как пожилого. Где-то пожалеть, обнять, пригорнуть к себе, да, то есть придавить. Вот здесь человек, причем что далеко от вас живет, как-то нередко, не часто видитесь. Потом смена какого-то кода, либо смена расписания, может быть, потому что G12, P42. Здесь вот какие-то расписания, либо цифры эти будете использовать. А потом следующая картина, здесь 22 и 22. То есть на протяжении этого года 3 новых знакомства, и эти люди образуют между собой круг друзей. Это новые друзья, которые у вас появятся. И вот при общении новом будете понимать, что это те люди, которых вам как раз раньше не хватало. Очень светло, открытый. На протяжении всего года будете встречать вот 3 человека, которые настоящими могут стать друзьями. Пусть не друзья, но очень хорошие знакомые. Следующая картина. Я вижу тут человека, на него со спины запрыгнул другой. И так вот крепкие объятия, знаете, как в молодости, молодежь, когда девчонка на парнишку запрыгивает, вот такого плана. Любовь, романтика, какие-то воспоминания могут быть. А кто-то действительно будет проживать такой период, когда хочется радоваться и хочется быть с любимым человеком в таких теплых отношениях, дотрагиваться друг до друга, любить друг друга. Здесь вот такая картина. По деньгам есть человек, один мужчина, очень крупный у него нос и такая светлая голова. Но почему-то каких-то денег захочет, какие-то услуги может оказывать, но очень умный, вот реально умный мужик. Какой-то гуру, светило, какой-то, может быть, там, не знаю, научный деятель. Но не бесплатно тут показано. Следующая картина. Сейчас, как вам объяснить, некий капкан. Пойматься на ранее созданный вами капкан.
Понимаете, вот о чем это? Например, ранее вы там кому-то что-то сделали, или человеку, как бы человек вам, да, тут показано, что кто-то поймается на капкан. И самое главное, чтобы это были не вы. Поэтому будьте внимательны. Во-первых, смотреть надо под ноги. Во-вторых, не создавать таких ситуаций, где вы сами в свою же ловушку можете пойматься. Вот, объясню так. Пойматься на свою же ловушку. Или на свою игру какую-то, которую вы с кем-то захотите завидовать дело. Странно так, какой-то человек резко перед вами откроет дверь. Так как неожиданно для вас откроется дверь. Понимаете, двери, как бы это в реальном мире дверей полно. И вот неожиданно открытая дверь. А еще это неожиданно открытая дверь, это вот тут на светлое белое пространство. Как будто человек вам раз откроет, говорит, заходи, здесь светло и хорошо. Открывает двери, причем неожиданно для вас. Вот может решиться вопрос за счет другого человека. Вот реально неожиданно. Как будто вот то, что вас давно волновало, беспокоило, сейчас раз и дверь открывается. И вы понимаете, ага, не зря я здесь оказался. То есть в случайном месте, случайно открытая дверь. Прям как будто раз и узнали то, что вам надо. И вот тут огромный, просто огромный, безумный, большой светлый период вашей жизни. Класс. Потому что здесь вот спонтанно принято может быть решение за счет другого человека. Или там, если долго что-то не получается, волнуетесь, переживаете, тут раз, само собой все решается. Вот кто-то может сам не понимать, но откроет для вас эту дверь, откроет то, что вам необходимо. И теперь обратите внимание вот сюда. Здесь есть огромная парусная лодка. Вот как вы этот парус сейчас повернете, как вы этот парус сейчас будете направлять, зависит только от вас, да? Можно по ветру, а можно, если умело, то и против ветра. Поймите, управление в ваших руках. Вы сами управляете своей жизнью. И сейчас, да, просто подумайте, что вы капитан своей яхты. И вот куда вы повернете, туда вы и поплывете. Здесь показано, что вы поплывете на некую встречу. Встреча, где как раз вот это вот может быть капкан. Поэтому сдерживаемся, не рассказываем свои тайны, желания и так далее. Старайтесь при встрече, на которую вас пригласят, или вы сами поплывете, да, то есть на эту встречу, промолчать, больше сдерживаться, про себя ничего не рассказать. Вы сами поймете, о какой встрече будет идти дело. Вот вы, может, захотите встретиться с подругой, там поболтать, или с хорошей знакомой, и поймете, что лучше промолчать. Где-то покажется вам человек не совсем честным. И вот там капкан, да. Можете выдать какую-то свою тайну, можете рассказать некий свой секрет. Вот здесь человек как будто на какой-то досточке плавает. То есть плавать на доске, но это гребсти как бы тоже своими усилиями. Все равно из этого капкана, если, знаете, как, например, вы хотите узнать какую-то информацию, и так уже выудили, да, у человека, а потом раз и сами высказали, да, то, что вы уже знаете. И потом человек тогда будет отказываться, этого не было и так далее. А здесь наоборот, нужно умело так вырулить, выгребсти, чтобы человек сам рассказал и сам признался. А вы, чтобы скрыли тот факт, что вы уже знаете, вот какая-то тайна, да, как вам она уже известна, но человек все еще ее скрывает. Здесь вот такая картина идет. Интересно, интересные чашечки получились. Спасибо, дорогие мои зрители, что вы со мной. Подписывайтесь на канал и будем заглядывать в мир кофейной гущи вновь и вновь. До новых встреч, мои хорошие. Пока-пока.